Друзья, всем привет! С вами Екатерина Мироневич. И сегодня мы готовим быстрый и простой завтрак из геркулеса. Нам понадобится хлопья геркулеса, молоко, немножко сыра натертого, яйца. Я добавлю из приправ кориандр. Вы можете добавить черный молотый перец, тмин, любые другие приправы, которые вы любите. Также добавлю немножко свежей зелени, у меня свежемороженая. Можно также сухой зелени добавить, соль и чуть-чуть разрыхлителя. В чашку высыпаем хлопья геркулеса. Заливаем подогретым молоком. Можно подогреть в микроволновке или на плите. Оставляем наш геркулес набухнуть на минуты 2-3. Хлопья геркулеса я взяла длительной варки. И хочу их поэтому перемолоть немножко блендером. Для более как нежной структуры. Если вы любите кусочки вот эти вот овсяных хлопьев, то этот этап пропустите. Или если у вас хлопья быстрого приготовления, то также не надо ничего перемалывать. Получили вот такую овсяную смесь, такую кашицу как бы. Теперь сюда добавляем яйца, которые мы слегка взбиваем венчиком. Совсем немножко подбиваем их. Выливаем в тесто. Взбиваем тесто наше будущее с яйцами. Теперь в наше овсяное тесто добавим 1-2 столовых ложки натертого сыра любого. Добавим неполную чайную ложку разрыхлителя, специи, которые вы любите, и по вкусу соль. Все хорошенечко опять вымесим. Немножко собьем венчиком. Уже смесь овсяную. Добавляем зелень. Как я говорила, у меня уже замороженная зелень. Вот, вы можете свежую добавить или сухую. Можете вообще не добавлять. В общем, это по вкусу. И теперь мы сейчас эту нашу массу оставим постоять минут на 5. И начнем ее готовить дальше. Хорошо разогреваем сковородку. Убавляем пламя на очень маленькое, на самое маленькое. Чтобы проверить, как она разогрелась, капнем каплю воды. Сковородка шипит, значит все, она готова. Теперь наливаем на нее растительное масло, небольшое количество. И хорошо смазываем дно и бока сковородки, промазываем кисточкой. Накрываем наше тесто крышкой. Ждем примерно 3-4 минуты. Запеканка наша схватилась, переворачиваем на другую сторону. Теперь накрываем крышкой и жарим также с другой стороны 5 минут на очень слабом огне. Наша запеканка готова. Теперь мы выкладываем ее на блюдо. Дадим ей постоять, чтобы она немножко остыла, и можно ее порезать на кусочки. Друзья, вот такая запеканочка овсяная у нас получилась. Прекрасный завтрак. И не только вкусно, но и полезно. Всем желаю приятного аппетита и до новых встреч!